я хочу вам показать поближе свои слаймы. Да, которые я вам показала. Вот, и один новый. Что это будет? Вот он такой желтый, так хорошо растягивается. И они чуть сохнут, но на камере это очень. Вот, дальше вам покажу зеленый, который я вам не показывала. Такой вот. В нем очень много звезд. Дальше вам покажу вот такой синий. Они очень красивые, не прилипают к рукам. Кстати, в капельку. Дальше я вам они так щелкают. Сетка слайма щелкает. Сейчас я вам покажу коробку. Вы даже при вас будет записывать вот так. Все ровно. Закрываем первый. С какого мы начали? Это приближаем. Дальше мы зеленый. Это была божья коробка. Божья коробка. Дальше у нас был синий. Так, закрываем. Вот. И последний. Наш розовый слайм был вот такой вот, таким браслетиком. И напоследок я вам хочу показать кое-что самое интересное. Это мой Сквиши тигренок. Вот. Вот. И он очень пахнет клубникой. Ой, клубникой, печенькой. Ну что, на этом все. Всем пока. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки и смотрите мои видео. Пока!